Летим в Корею с детьми с посещением крупнейшего парка в мире Lotte World, отдыхом на море и всего за 81 700 рублей на человека. В цене уже включен перелет туда-обратно, отели с завтраками, билеты в парк, страховка и поезда. Кстати, этот парк занесен в Книгу рекордов Гиннесса как крупнейший в мире крытый парк развлечений. Все подробности поездки, как всегда, в описании. А ссылки для самостоятельного бронирования этого путешествия ты найдешь в моем телеграм-канале. Там я каждый день выкладываю выгодные и интересные подборки из разных городов России. Подписывайся!